Привет, сегодня с вами я, Полина. Сегодня мы с вами будем в микроволновке за 5 минут сделаем очень вкусные кексики. Для этого нам понадобится мука, сахар, молоко, яйцо, какао, сливочное масло и блендер. Давайте же мы начнем скорее все это делать. И еще вам понадобится отдельная масса, где вы будете это все смешивать. Для начала мы добавим 4 столовых ложки муки. Мы вот добавили тут муку. Теперь мы добавляем 4 столовых ложки сахара. Далее добавляем 1 яйцо. Далее добавляем сливочное масло 25 грамм. Это примерно вот столовая ложка. Вот такая вот. Она обычная, но вот такая столовая ложечка сливочного масла. И это мы добавляем в отдельную посудку, и его мы должны будем, чтобы оно стало жидким. Пока греется наше масло, мы добавляем 3 столовых ложки молока. Теперь все наше масло, которое мы разогрели, наливаем в нашу массу. И далее мы добавляем 2 столовых ложки какао. И теперь всю эту массу мы смешиваем блендером. Так как этот кекс называется в стакане, мы всю нашу массу, которую мы замешали, наливаем по большей половинке, но главное, чтобы не до конца. Наливаем в обычные стаканчики, из которых вы пьете чай, соки. Вот. Наши стаканчики отправляем в микроволновку. Каждую минуту мы должны посматривать за нашими кексами. Давайте же посмотрим, что же у нас получится. Там у меня уже стоит духовочка открытая, чтобы мне было легче туда залезть и не открывать ее. Давайте пойдемте поставим. Вот у меня там масса вся моя. Вот. И вот в этом стаканчике тоже та же масса. Так, у меня получился уже мой кексик. Второй я сейчас уже буду ставить. Давайте его попробуем ложечкой. Он очень-очень горячий, поэтому я его сначала попробую чуть-чуть. Вот. Потому что он как-то тут прилип. Он как этот, лизун. Обалденно. Только мне кажется, какао я переборщила. Потому что я после видео, точнее, когда я останавливала видео, я еще немного добавила какао. Мне показалось, что оно больно не какаоное. Но не добавляйте никогда. Вот лучше как по рецепту. Я вам сказала, так и надо. Сейчас поставлю чайник и буду завтракать. Я хотя уже сегодня ела яичницу, но ладно, пофигу. Все. Кексик у нас получился, поэтому с удовольствием можете приготовить это для своей любимой мамы или еще кому-нибудь. Или самим просто полакомиться на завтрак, на обед и на ужин, наверное. Ладно, с вами была я, Полина. С вами была я, Полина. Я вас очень люблю. Оставайтесь такими счастливыми, позитивными. Любите жизнь. И знаете, я вас люблю. И еще хочу вам кое-что сказать. Что если вы могли видеть вот это вот в съемке видео. Да, это у меня произошло, наверное, где-то Это, наверное, было в среду. Он у меня, начал опухать. И вот так все пошло. На следующий день он у меня настолько сильный стал, опухоль, и поэтому я сказала маме, и меня вчера мама сильно очень напугала, после того, как я отсняла все эти теги. Она сказала что, я помазала тут зеленкой, и она сказала, если у тебя до сегодняшнего дня не пройдет красота, она у меня до сих пор еще не прошла, и он у меня опухает.
мне придется в понедельник, во вторник идти в больницу. И она мне сказала, что, может быть, будут вырезать, но еще пока ничего не известно. Но все равно мне уже страшно, потому что она у меня опухает, походу, с каждым часом. Ну ладно, не будем говорить о плохом. С вами была я, Полина. Не забывайте подписаться на мой канал, поставить пальчики вверх. Пока-пока.